сейчас и вооруженных людей, как э, такие, знаете, просто миротворцев и очень вежливых. Даже такой термин и появился, вооруженный юз, сокращенный ВВЛ. Вот как раз сейчас я за звонком, звонком изучал их аккаунты в Твиттере и в социальных сетях ВКонтакте. То есть э, э, я думаю, что такая установка была изначально для дана этим военным, э, что они ни в коем случае не стреляют и проявляют просто чудеса вежливости конечно, это не всегда удается, но тем не менее они пытаются так себе, а, что касается, ну и поэтому, собственно говоря, каким образом они а, ну, пытаются, знаете, перетянуть на свою сторону вот, мнение крымчан, mm -hmm. которые видят, что якобы от этих людей не исходит никакой угрозы и так далее. Тем не менее, все мы понимаем, что эти люди очень сильно вооружены, да, они ходят по нашим улицам бензинской работы. Люди, люди, конечно же, встревожены очень сильно. В воздухе витает такая напряженность. А, люди людей пугает страх неопределенности, поскольку ну, до сих пор никто не может понять, что будет дальше. Да? Mm -hmm. и, и даже до сих пор неизвестно, каким, каким именно будет все вопрос, который будет вынесен на референдум. Многие mm -hmm. люди гадают, стоит ли не участвовать в этом референдуме. А, кроме того как бы людей пугает то, что вечерами иногда ну, люди слышат взрывы, э, ну, потом это выясняется, как, как правило, что это либо какая-то света граната была, либо еще что-то, но тем не менее люди сдравливают при любой вот такой вот, при любом таком действии. Mm -hmm. То mm -hmm. напряженность, она летает в воздухе, и это на улицах, что улицы у нас полупустые, Вчера, особенно вечером очень рано пустеют, э, дороги пустеют э, междугородние, в магазинах Люди пытаются скупать там крупные какие-то, это mm -hmm. первые, даже подготовки к войне. Mm -hmm. Вот. Ну, все, да, все, все вот я, я в любом случае не хотел бы но mm -hmm. в принципе жизнь, жизнь, жизнь идет своим чередом, просто вот ощущаются такие признаки вот всего вот этого, что я перечислил. Но в целом все работают, и вузы работают, и школы работают, и люди ходят на работу, налоговая и так далее, и так далее, все это работает.